Не одружений. Земельний суд роз'яснює вам в порядку статті 193 ваші права. Ви маєте, ви маєте право мати захисника, маєте право знати суть та підстави підозри або обвинувачення, знати підстави вашого затримання, відмовитися давати пояснення показання з приводу підозри або обвинувачення, давати пояснення щодо будь-яких обставин його, вашого затримання та тримання під вартою. Маєте право приймати участь в досліджуванні речових доказів, документів показань, на які посилається прокурор, та надавати речі, документи, показання інших осіб, що спростовують доводи прокурора. Зокрема, маєте право заявляти клопотання про виклики і допит звідки, показання, яких можуть мати значення для вирішення даного питання. Ваші права вам зрозуміли? Зрозуміли, ваше частина. Дякую. Реза! Реза! Пожалуйста, вот то, что знаете, МИП, Рома, Роман, вот думаете, что это было непоразумение. На вашу думку, как зарекомендовал себя? Част... Ну, знаю, Романа, Роман честный, моральный человек, который, в принципе, первый не ни на кого конфликт, но человек, который mm -hmm. доверяется людям, и если его уже раз оскорбили, то есть, ну, он берет этого внимания, как бы он это без mm -hmm. там, без ответа. И в данном случае есть вопрос о том э, э, наносило ли... ну, нет вопроса наносил ли он да он наносил э, данное увеличение, но вопрос при каких обстоятельствах он наносил если ему действительно была угроза жизни это была самооборона это одна как бы э, вообще вот на востоке как себя проявил каким он это же у вас медик да получается поняла он стрелок медик у -у -у. ну как проявил как достойно товарищ на котором можно положиться а рома на секундочку спал трех человек с вытащил. то есть люди которые уже были внешки безнадежны как безнадежно, Они были под огнем, и к ним никто не мог подойти, так как группы были разбиты, Рома вытаскивал и оказывал первую медицинскую помощь. Mm -hmm. То есть после того, когда уже подоспела другая группа, то есть, понятно, они оказали огневую поддержку. Но Рома показал себя как достойного человека, на которого можно положиться, который при в этот момент на помощь и не будет думать надо, не надо, то есть он уже с собой спасал людей. То есть, я думаю, это и есть показатель. Mm -hmm. Какой он человек.